Эта песня называется «Хотят ли русские войны?». Ну, в свое время эта песня была, как бы будто бы русские не хотят войны. Но мы видим положение времен во всю историю России, что это кровожадный зверь. Сколько уже он народов и свой народ уничтожал. Потому я написал эту песню «Хотят ли русские войны?». Это подарок будет Распутину, то есть Путину. И всем путинцам, кровожадным этим зверям, которые предстанут пред троном Бога. И все эти богатства, миллионы, миллиарды, все эти дворцы ничего не будут значить. И временно эта жизнь. Я говорю тебе, Путин, злодей, остановись на своем безумном пути. Не неси кровь в народ. Покайся, пока еще есть время. Разбойник в свое время покаялся, и Бог его простил. Ты есть разбойник, ты не президент. Это посвящается песня как раз тебе, антихристу и безбожнику, и КГБшнику бывшему, и тем распутинцам, которые поддерживают эту мафию. Хотят ли русские войны? Народ вы Украины расспросите. Хотят ли русские войны? Вы слезы матерей и жен, детей спросите. Хотят ли русские войны? От раненых, убитых, послание убийце Путину несите. Хотят ли русские войны? Афганистан, Молдова, Чечня и Грузия расскажет. Мужайся, Украина, имейте веру и надежду, Господь цепями ее свяжет. Хотят ли русские войны? Спросите у русских матерей, на смерть хотят ли отдавать своих детей? В Россию мертвецов в гробах доставить или на Донбассе прах червям оставить? Хотят ли русские войны? Ответь дадут вам древние пророки. Россия есть медведь ленивый, кровожадный, сеющий злобы пороки. Хотят ли русские беды? Спросите у Сибири, Колымы и Магадана, замученных, расстрелянных от кровопийцы Сталина тирана. Спросите в Голодомора, большевика, мучителя, свободы, вора.